Здравствуйте. Спасибо, Господу Богу, что я пришел к вам. Я работаю на 40 подстанции. И дело случаем было, вот это были прилеты. Были мы за проходной, был первый прилет. <связать> Хлопцы попрыгали в машины, они же встречались с этим потеками. Нет, мне ж потягло, ж подивиться я ж на велосипед подъезжаю, стою, дивлюсь, стоит забор побитый в дырках такий, стою ж и тут, как бабахнет, я прыгнулся, открываю глаза, бачу, такая глыба летит, возле меня упала. Ну так, трошка глушила, я прыг на велосипед и помчался аж дальше, перетрусила. На следующий день подходим туда, дивимся, как мне, спасибо Господу Боже, что я взрывная волна, через меня перелетели, 70-килограммовые плиты повзлетали, это все через меня перелетело. Я метром може триста стояв, у мене забор какой то брехні, що я поніже. Спасібо, Господу, Боже, що слава я стався швидко. Слава Богу, що Бог тебе зберіг. Бог мене зберіг. Будемо дякувати Бога, ти я дякуй я Богу. Бога. Ти також дякуй Бога за це. Я дуже і, дякую. Я це побачив, як ви балоти на мене, ось так я побачу. І через мене Спасибо, Богу, що поперелітало. Спасіба, Господу, Божу. Бог минастивий до тебе. Слава Богу. Ми подякуємо Бога. І за, за це чудо, це дійсно Божа милість велика над Андрієм.